Команда соперников наш? Привет! Побег! Плюс. Здесь пока. Давай так. Что, забыл что-то? Телефон включи. Ну это нормально. Сейчас бы опять готов. С другого телефона, да, дядь. Сейчас в этот раз мои у меня. Парни. Женя. Хорош. Ниже стань. А где клюк? Играй. Улица. Попробуй ударить. Давай, Тёма, закинь мне свой номер телефона, эти 3 сотки. Да не, я понял. Ребят, скачи еще. Лево! Пойди, говорю, пойди! Я центр посмотрю. Да, Антон, пошел уже. Алло, Андрей, привет, да? О, сейчас, хорошо, сейчас я... Сейчас прошу, ребят, сейчас. Кто с ним, да? Сейчас, давай. Ага, забыл. Лево! Право! Просто день! Смотрим, ключом сразу, ладно. Дальнюю смотрим, дальнюю. Игрокам. Мяч! Нет, кому я говорю? Спокойнее.
невозможно бить по такому боссе, бля. Вот я бью, видел, когда вот он тащился с штрафного? Там удар вообще хуйня был. Буцев уебал бы так, что охуел бы он. Вот так вот. А тут охуенно. Вот, то есть вот так вот было. А я не до конца не понимаю, потому что она примерно такая, пальцев не было. Типа, нет системы на самом деле. То есть, по сути, она вроде как есть, то есть ты как-то пытаешься компромисса, но никогда не понятно до конца. Мало ли, например, она выиграла, и из-за этого не получает в то же время запостность, хотя могло бы. То есть вот эти вопросы. Вот игрока. Ну вот да, да. А вот... Это онлайн все нормально? Да. Давай, давай! Антон, сзади! Браво, браво, браво! Жень, скачи в защиту. Ходи! Смотрим, Денис, твой. Хватит защиту поправить. Да, меняй. Да, иди он. Вот, типа, что-то нету. Не работает. Что она вылезает? Да, вылезает. Ага. Это очень странно. То есть ее конструкция, либо я неправильно где-то вставил, либо ее конструкция это какой-то... А если оба варианта? Не, вроде, может, я думаю, я ошибся. Это как бы они в такой ошибку увидели бы. Помочь! Ну, сюда они вставили этот датчик давления. Хорошо, сейчас. Накачиваешь, когда сразу видишь. И тут как бы вопрос, а что все делают? Сколько ты качаешь? А? Сколько ты качаешь? Ну, 0,8, либо 1. Куда ты? А, на другой стороне. Вперед, я ушел! Вот там 2 мяча, не наши оба. Сзади. Играй. Есть Саня говорит. Все, спокойно. Сегодня никто не боет. Да! Хорош! Сам. Горишь? Я есть. Не надо, все, не надо больше. Играй!
Игорек! Нет, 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 нет! Есть! Бля, почему не пушить подсказ? Игорь! Играй, Тот! Играй дальше! Принимай! Что? Лево, лево! Центр! Право! Лево, Андрюх! Игорь! Центр, да! Вот, есть, вот! Дом, Игорь, дом! Игорь! Джексон! Сам! Все, наш. Да, а он там вот да. Центр, Женя, центр. Я Вадима. Антона. Играй. Давай! Хорош! Тихо! Женя! Давай нога, пиши, дай. Он прямой играет, вот так. Все, играй! Хорош! Мяч! Все, нормально! Не надо! Слева! Пась! Дайте, Саня! Сзади, центр! Пробуй! Вот один раз прошел, забил. Это только Женя, это твой игрок. Да. У меня попал. Короче, там вот, зачем? Давай, Hamza! Давай! Здесь игрока кажется. Сань, не надо высоко. Не спеши. Браво! Отходим, парни, по соску будет. Отходим. Еще шаг, стоим. Так, попросился. Ты не даешь, на место, все, понятно, сюда. Играй. Гори! Женя, сзади игрок! Лучше! Двое остаются. Они выше тебя были. Дальше ворот. Смотрим. Право-лево. Право! Да. Нет, Антон стоит. Нет! Ты расставайся. Дом. Не откройте. Долго, блядь, ты последний играешь. Я слышу. Смотрите, Маш, смотри. Стоите на меня. Играй. Паш, блядь, это очень опасно. Блин, я знаю. Ты даешь борьбу на все, тихо. Попросите, покажите. Я ж там слева. Там зона, блин, а вы нет. Игроками.
Дядя, выйди, выйди. Сзади слабее с мяча. Аккуратнее играем. Зайди, Стив. Дима, перед мячом. Илюка, Илюка. Ваня, Сысков. Парни, дальняя есть? Да, Паш, прямой, да. Денис, с ним. Хорош. Дай, сорян. Подожди, думай. Позади. Все, поспокойнее, не надо форсировать. Парни, открываемся, помогаем. Что я с игроком? Где? Я вообще пиздец. Обратно. Игорек! Здорово, Ветер, поднимай! Да! Сиди, сюда! Давай, молодец! Ваня, право! Сразу, мячом встали, кто-нибудь стал мячом. Ребят, справа игрок, право. Дима, она бил уже. Поджать, если назад, да. Сзади влево, левее. Вот, слава. Сейчас мы стенку поставим, да? Дима, повыше. Вот так стоит. Я, конечно, Игорь думал, ты все-таки в другой. Специально его в сторону туда отложить. Проиграем. Смогнее играть. Хорош, Дэн! Парни по позициям сразу. Туда. Вот, смотри! Хорош, еще! Антон, верни! Все, стоп! Хорош, до конца с ним, Антон! Все, далеко отпустил, здесь. Красой! Играть! Вот! Где второй мяч? Вот, давай там. Парни, внимательно, 5 минут. Выходи. Ушел. Играй! Да вышел. Играй, Илья! Ладно. Я не видел, парень, прости, если там. Слева! Играй! Что? Прям в раму! Лево! Дай, вот! Пробей! Здорово! Пробей! Все, шире! Шире! Спокойно! Ладно. Право! Да, парень, давайте спасем. Тихо, хорош. Не трясти нам. Илья, не смотри. Сюда. Тащи, есть время. Спокойно, Сань, дай пас. Конца! Первый! Куда вы молчите? Сзади!
Давайте играть в футбол. И все, Витя. Да, блядь! Вот опять рукой! Играй! Тихо, Антон, стой! Да, блядь, работай! Работай! Делай, давай! Давай! Игорь, Сергей! Ты еще раз не впал, можно 5 сек? Да, конечно. Как меня будет, так не код, не надо. Если бы он забил, то мяч остался. Я у вас тоже остается. Лево. Да. Я хотел справа закинуть. Что делаешь? Вот Талик пошел. Нет. Бей. Тихо, не спорьте с ним, хороший. Сразу встань. Девочка. Открывай его. Вот. Вот, игроков, лево. Вот назад. Дальше игрок, Женя. Женя. Помочь ему. Открывай, кто? Беру второго. Игорь, играй! Игорь, я взял! Игорь! Я больше дал, играй до конца, всегда до конца играй. Никогда не бросай играть. Сань. Я. Помочь. Там 3 игрока стоят. Он бежал вообще. Делать буду? Да. Пробуй. Лёх, поборись! Ой, черный или белый? Белым играть. Лёш, ты подвигай. Один ты! Влад, успеешь! Играй!
Я могу получить. Дай спину, ставь! Что ты там его прячешь? Он играть повлечет, ты стоишь. Вышел! Гать! Давай! Вот! Двигай! Лулис! Двигай, Виталий, включи! Давай, выйди его! Я взял, Илья, выше, Илья! Ряд, парни, от меня никто не идет! Где горишь? Первый. Дай! Ой! Сразу по игрокам. Влад, поближе. Вообще бессмысленно. Что ты там стоишь? Все, тихо! Игрокам разобрали сразу же. Все внимательно. Влад, поближе. Я тебе не дам. Нет, тоже не дай двигаться. Прям не дай двигаться. Последний кто? Дэн, передавай с голосом, пожалуйста, игроков. Ой. Помочь! Встань! Давай! Что вы вдвоем встали? Давай! Влад, сразу, Влад, ближе. Все, Поторик, нет, главный обрез. Дай справа. Блин. Денис, о чем говоришь? Не, все нормально. Витак! Вышел! Хватит. Эй!
Мог сунуться перед тобой. Вот. Напрыг, играй. Открывайся сразу. Хорош, Антош, хорош. Я с тобой. За игрока! Не теряй игрока! Разбежать! Денис, твой! Закрой, Дон. Сразу хорошо! Так, сзади! Побежали сразу! Играй! Лишний дэс! Отдай вторую. Молодцы! Сразу бой! Молодец! Играй! Играй! Сюда! Дай пас! Хорош! Вначале помутился на травик, Парни, расслабляться! я смотрю, что он забегает. Сань, без! Все, играй, спокойно! Игорь, поднимай! Он же другой! Другой, Виталий! Нормально все будет. Подвигайся! Дай, выбей у него. Вдвоем выбить мяч. Ребят, хорош, Боря! Все нормально, правильно сыграл. Хорошо. Флаг не теряешь, видите, спина. Есть, Сергей, стой. Играй до конца. Это главное. Подышать, сзади. Надо развернись! Да. Хорошо,
Где там на ходу, я все думал, что он пойдет, не мог. Да, тогда. Хорош, до конца, Сима. До конца не дай пройти. Стойте! До конца, Саша. Я сказал, Маша! Маша! Играй! Играй! Играй, конца тут нет! Продолжи! Ой! Оставь, Илья, оставь. Дальнюю закрыли! Дальнюю закрыли! Что стоим? Алёш, не кричи, что ты пихаешь! Я подсказываю, Дай пройти. Первый, все. Ну все, хорошо. Сразу стоять. Что ты поднимай? Можно сзади. Есть, Дэн. Пойдем на него. Сам. по флангу пошел! Да. Еще. Антош, убей, Виталий, спокойно. Дай еще, дай. Я! Иди назад! Домой игрок. Быстро принял решение, да, все. Да, не вверху сразу смотри. Хватит повторять. Ты ну сосочка как-нибудь попробуй. Дай поиграть. Ногой все, оставь. Я буду оттягивать на себя. Давай. Право. Иди него. Центр. Центр. Да, здорово. Здорово. Там поиграешь, не убегай так, не убегай. Я показал, хорошо, хорошо, Виталий, все нормально. Я пропускал. Вот, можно Денис. Вдвоем. На себя сыграй, Саш. Сань, давай, играй. Сань, не надо, не пускайся. Здорово. Центр. Здорово, счет. Закрываем. Да, Антош, играй, да. Вдвоем. Парни, что стали-то? Что стоим-то, ты? Домой. Играй, Сань, сам. Сзади. Забегай. Андрюх, долго.
Играй, Сань. Блядь, нет. Хорошо, хорошо. Давай. Пас. Да, здорово, умный. Дальше, дальше, вот уж. Хорошо. Хорошо, хорошо, не надо потом шамара. Спокойно, спокойно. Только делай. Хорошо, Игорек. Игорек, делай. Ай-яй-яй. Ничего, нормально. Игорь, с голосом, если что. Вот, рядом, рядом. Хорошо. Двигай сам, зона открыта. Здорово. Здорово, здорово. Потена, потена. Давай, давай. Минимум, да. Идем. Здесь. Сам уже шел. Дай пройти. Ай-яй-яй. Еще один, еще один. Первый. Хорошо, Игорь. Вот, вот. Все, играй, играй. Ну зачем? Игорь, аккуратно. Ой, жать. Да. Ну что, пробуй. Дай, блядь, бей. Антон, Антон. Право, право. О, блядь! Назад, назад. Да. Дай ему право. Давай, судья. Ты подскажешь, Бег будет. Ой. Саш, играй! Играй! Сань, есть! Дай, Чё, пас. дальше? Не пускай! Дальняя! Пас. Дай! Пас, дай, еще пас. Право! Давай, парни, давай! Хорошо, Играй! Сань. В центре один. Встречу, часов.